Делаем разбор 72-полой головки. Были жестокие стуки. Думали, что цепь ГРМ стучит. Ну, как обычно, цилиндр вот этот, цепь натягивает, поменяли. Ну, думали, он снова не поменяли его. Звук все равно один и тот же был. Стук в двигателе. Все поменяли, все равно стук двигателя. Ну, понять не могли. А я что-то сейчас решил снять головку. И увидел такую причину. Шатается распредвал. Прям сильно он шатается. И, скорее всего, разбил на подшипники. А мы поменяли все и думали, что может произойти стук, идет из двигателя. Сейчас мы расскажем. Там все поменяли. И маленькие все звездочки, и успокоители. Стук все равно был непонятно откуда. Ну ладно, прокладку порвали. Здесь нормально. Так, что у нас здесь? Клапана болтается, но это норма. А что у нас здесь могло произойти? Как я вижу, кирдык подшипнику. Сейчас мы разберем. Эта головка на 110, но она выглядит практически так же, как и на 72. Но отличие у них в ребрах. Здесь 3 ребра, здесь 2 ребра. Здесь 2 ребра, здесь нет ребер. Это 110, 72. Сейчас мы разберем и посмотрим. Вот она откуда выявляется проблема. И делаешь одно, а сломано совсем другое. Так, это вот все так отдельно у нас. Не люблю, когда все раскидано. Это если одно разбираешь, чтобы все детальки были в одной кучечке. А не так, что 10 разобрал все в одну, потом ищи, что откуда. Так, ну, прокладка повалена, но ничего, у меня есть новый комплект. Так, сейчас мы... Ладно, сейчас вытащим сначала клапана. Нет, не клапана, точнее. Как он правильно называется-то? Сейчас. Ну ладно, это не суть, это потом. Тащу палец. Смотрим, что у нас пальцем. На пальце износ есть. Ну, под замену. Так, один вытащили палец на. Так, теперь этот палец вытащить. Вот с этим пальцем. Тоже затертый. Давайте возьмем. Что у нас это не клапанами, а как они? Коромысла, во. С коромыслами. Что-то у нас коромысл не хочет оставаться. Так. Смотрим коромысла. Ну да, этот коромысл тоже под замену. Тоже если будет видно. Есть затиры. Сейчас вот это коромысло достанем. Почему всегда с этой стороны легко, с другой стороны не хочет. Ну, потому что она... Так, возьмем ключ на 17. Крутим крышки клапанов, регулировки клапанов. Вот так вот. Дальше. Так. Давайте вот
вон. Ух ты, бля. Что у нас произошло? Сейчас попробуем. Вот так вот. Что с этим коромыслом? Ну, есть небольшие. Если будет видно. Есть небольшие задели. Ну, недолго походит. Но лучше всего купить новые. Потом сейчас с вами еще сравним со 110-м. Достанем здесь вот этот распредвал. Почему? Почему не достается? Что нужно держать? Сейчас мы как-нибудь аккуратненько поцарапать ничего. Нет, так это не пойдет дело. Вот подшипник ты конкретно расшатал. И опять же, о, это нам здесь клапана уже ну как новенькие. Только будто новые поставили. Это нам не надо. Не надо вот это. Фу. Что же с этим ломает то, что быстро износится вот этот подшипник, потому что сюда идет большая нагрузка. Здесь стоит звезда ГРМ. Вон. О! Вот весь подшипник. А мы искали причину в другом. Все, кирдык подшипнику. Очень жаль, очень трудно вот этот подшипник менять. Он меняется, но очень тяжело надо выпрессовать вот это вот сначала. Проблемы и проблемы. Китайское говно. А я-то думал, что за стуки. Все поменяли. Клапана посмотрели, и это посмотрели, все поменяли. Кажется, вон оно в чем. Так что больше внимания обращайте на подшипник. Да. Ну что тут? Интересно мне сравнить с 110-м. Так. Вот сюда, сторонку 110-м. Различия никакого. Одинаково. И то же самое на 110-м. Тоже развалился подшипник. Вон даже торчит. Но он еще хоть не вылетел из обоймы. Все держит. Это тоже поднимено. Что же с этим так не так? Китайцы не продумали что-то здесь, значит. Сюда, значит, надо ставить какой-то подшипник мощный. Все ломают постоянно вот этот подшипник. Только вот почему люди засрались, дырки масляного канала смазывать вот эти вот бабышки, где клапана ходят. Толкатель. Вот он ходит, она масло поступает сюда,
через цепь ГРМ здесь масло гоняет. Поступать сюда и в эти дырки. И вот масло, чтобы меньше стиралось. Так, это все нужно, чтобы не путать. Здесь вот почему-то это 72, это 110, но они, я так понимаю, разница у них ни в чем. Но разве вот здесь вот посадочное место под звезду, здесь вот меньше, а здесь больше. Но я так думаю, это из-за того, что подшипник отвалился, но слишком большая нагрузка была. Так они даже вот сейчас померяем вот этими вот толкателями. Ставим. Ну, они одинаковые, 110, 172. 50 кубов, может, разница у них есть. То, что там головка меньше. Но очень много. Проблема из проблем. Вот надо будет его прессовывать и ставить новый подшипник. Тут болтается, но он тоже долго не проходит. 72. Вот 110. Даже вот 72 на 110 тоже такая же проблема, только не до конца еще развалился подшипник. Здесь вот видно даже подшипник узенький какой стал. Подшипник не ставился в посадочное место, он болтался и стерлись края. Прям узенький стал. Этот вот новый широкий, но он тоже поизносился. Прям разница ощутимая. Сравним. 72. Вон он какой. Ровный, широкий, а этот узенький. Вон у них разница. Как этот износился. То, что он не ходил в свое посадочное место. МФ. А здесь у нас написано. Я так-то снял 72, хотел на 110 поставить. То, что на 110 у меня развалился подшипник. У меня был в запасе еще одна головка. Вместе с мотором сборки пришлось снимать 72 разбирать. Думаю, сейчас поставлю на 110 сюда. Но оказалось, что и здесь кирдык к подшипнику. Вот и на 72 выявилась проблема за стук. Стук был такой, как клапана стучат. Но оказалось не клапана, а на распредвале подшипник развернулся. И это влияет на поршневую. Я думал, у меня на 110 откуда задих на подшипник, на поршень. Головка хорошая, есть царапина, но терпимо, а на поршне большой задих. Я не мог понять откуда, но это кажется не то, что из-за большая нагрузка идет на звезду ГРМ, а звезда ГРМ идет на коленвал, распредвал, уже с поршнем, где идет поршень, коленвал, распредвал, идет нагрузка туда. И она кривила поршень, то что тянет, закусывал подшипник. И поршневая тоже немного пострадала, но ездить терпимо можно. Вот такая вот проблема. Давайте сравним. Так, это вот у нас одинаковый. 110, 72. Вот так поставим. Даже вот так они получаются одинаковые. Разницы у них не вижу. Что-то мне подсказывает, что разница есть. А, я не той стороной, не той. Не по обоим сюда упал. Подумал, что другая сторона.
Потом по диаметру. Давайте, по-моему, поставим 72 на 110 сюда. Как он будет посадочном месте. Нет, не буду засовывать, потому что обойма вдригается. Она сейчас скрыта, потом доставать через царапы там. Так, это у нас 72, это 110. Ну, как по мне, что они оба одинаковые. Так что можно поставить, было бы, как я хотел поставить, 72 на 110. Но оказалось, что и тут подшипник кирдык. Вот сравним коромысло. Коромысло со 110 и коромысло 72. Разница у них как бы вроде нет. Вставим палец, чтобы посмотреть поровнее. Одинаковые. Только вот 110 72. Так, палец сюда. 72. Ой, 110. Там сильный износ. Даже металл перегрелся, он темно-синего такого цвета. А должно быть вот как. 72 есть, немного забили, но терпимо, и он по кругу, даже вот если на камеру смотреть, видно. А здесь он как. Даже он перчатка зацепляется. А что вот посмотрим по таким болтикам, которые настраивают клапана, зазор клапанный. Даже так, от 72 положим. Коромысло. Вот здесь видно был перегрев, очень сильный перегрев. Здесь забились, как я вам вот хотел показать, так и не показал. Забились масляным каналом. Масло сюда не поступало. Большие обороты, двигатель грелся. Он должен был как бы типа смазан, чтобы меньше трения было с простиранием. Даже нагрелось, даже видно. Здесь какой цвет. Так. Здесь вот какой цвет. А здесь перегретый. Когда железо перегреваете, синий такой цвет радуги становится. Из-за перегрева может коромысло, оно идет как мостик. И оно перегрева может чуть-чуть изогнуться и уже как он, форма не та. Даже если вот так посмотреть. Но оно непонятно, здесь перегрело, черно здесь блестящее все. Лучше видно. Вот так вот померяем. Они одинаковые, 110-72. Ну эти сразу же, можно сказать, на выкидку. 110. Сильный перегрев был. Потому что, как я вам сейчас только что говорил, масляные каналы забились, и масло не поступало сюда. Здесь непонятно, чем бы сейчас попробуем кувырнуть. Только что. Прям чем-то забилось. Масло может грязное было, некачественное. Ну, суть в чем, вот разницу покажу. Здесь дырочка, вот она, здесь с этой стороны есть. Вообще мизинка. Я сначала поначалу думал, так и должно быть. Но оказалось не так. Вот 72. Так вот. С этой стороны. Какая большая дырка для смазки, где ходит коромысло. Есть износ, ну
Ну вот, и все равно покупать, можно не покупать, это просто еще походит до времени. Ну и разница тоже здесь стертость. Здесь прям жестокая. Стук был двигатель, даже когда трогались, прям тук-тук-тук-тук, стуки были. Это вот китайцы, конечно, хорошую технику делают, но они вот в этом не продумали, что большие нагрузки здесь подшипника сбивают. Всегда бы большой какой-нибудь, даже здесь разные. Какой-нибудь подшипник нужен. 15003, а нет, 16003. А вот этот с этой стороны 16002. Так, а вот на 110 здесь маркировка или нет? Да, 16003. Значит такое. Здесь вот с этой стороны маркировки нет. Подшипник, видать, для вода один. Прежний хозяин поставил, может, неправильно. Маркировки нет, или стерлась. А нет, вот с этой стороны маркировка, значит, или здесь неправильно ставлено. Ну, это не влияет. Здесь номер подшипника. 16003 такой же. Ну, они одинаково. 72 и 110. Этот сразу же тоже на выкидку. Подшипник. Два подшипника сюда надо. Один хорошо может будет выписываться, а вот этот тут еще помучиться надо будет выписывать. Сначала эту, потом вот эту гильзу уже без этого, так потом вытащится. Подшипники. Сколько их должно быть? Посчитаем. Ой, здесь вот, здесь не посчитать. А мы посчитаем поэтому по коронке. Так, а здесь у нас их 6, 8, 9, 10 подшипников. А должно быть, как вы посчитаете? Давайте вот отверку. Так, пальцы сюда. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну вот. То, что не выполнил один подшипник. А то бы переды где-нибудь было. Здесь-то еще вон, она как бы износился и он вылетел. А здесь коронка вообще вон, вышла полностью из своего строя рабочего. Вот такие дела. Это вот коронка 110, это сюда, на выкидку. Это тоже 110. Это 72 сюда. Давайте посмотрим разницу между 72 и 110 головки. Клапана тоже одинаковые, 110, 170, 110 кубиков и 72 кубиков. Клапана одинаковые, только разная вывес, фаска под поршень. Это у нас 72. Это 110. Здесь получается фаска снята вон. Насколько ширина. И здесь узенькая. Так они со стороны смотришь, они вообще абсолютно одинаковые. Вот это сейчас подожди, подшипник вообще уберем. Куда? Покатимся. Отсюда сюда вот.
походу сняли крышки туда и поставили их. А вот прокладками продали. Из-за этого, из-за этих подшипников, их при большом обороте закусывало. Прокладки, как должны знать, должны плотно держаться и не должно быть, они должны плотно. Если не плотно прижата прокладка продает, получается головка с цилиндром были прижаты, подшипник закусывала, цилиндр где идет, и она идет на коленвал, спритвал. Ее закусывала, она постоянно дергалась, и болты ослаблялись. Прокладка начинала прогорать. Я тоже думал, почему трижды меняя прокладку прогорает, пока не разобрал головку 110 кубиков. Оказалось то, что подшипник распредвале развалился, его закусывало и постоянно головку расшатывал, хотя он держится на 5 болтах. Здесь 4 и здесь болт. На цилиндре тоже болт, один вот здесь. Но ее все равно раскачивало, и она начинала прогорать. И мопед едет то быстро, то тихо. Когда заводишь, стук был, ну был такой, как клапан встречается с поршнем. И при трогании прям он стучит, как вот будто клапан правильно отрегулирован. Но вот отличие сидорами 72 и 110 вроде похоже на это. Было сделано так, чтобы гаишники не докопались или чего у них. Так, это получается вот так вот развернем. Отличие. Это 72, 2 ребра, 110, 3 ребра. Что тут еще у нас может быть? Здесь вот по бокам. Вот эти, здесь вот все одинаково, ну. Так, перевернем. Где выпускной клапан. Здесь вот клапан выпускной. Здесь ребра нет, здесь ребро есть. Вот оно же одно ребро, а здесь нету. Что тут? Вот здесь два ребра есть, здесь два ребра нет. Ну а здесь вот то же самое, как и здесь. Даже здесь ребра меньше, чем здесь. Хотя это 72, это 110. Перевернем со стороны. Крышку перевернем. Ну, наглядно осознать, то разница у них есть, это пошире, это поуже. Здесь вот ребро идет острое, а здесь ребро полукруглым. Со стороны впускного клапана. А лучше понятнее будет сказать, где ставится карбюратор. Здесь также у нас 3 ребра, здесь 2 ребра, здесь один, здесь один. И диаметр впускного, куда поступает топливо, где происходит сгорание. Здесь он, в общем, даже проверим вот так. Ключ влезает, здесь нет, здесь вот как раз маленький влезает на 12, наверное. Это на 17, наверное, что ли. Он влезает в палец. Здесь нет. Он влезает, но не так. Здесь я уже вам говорил, да? Отличие. Да, а вот еще даже отличие. Масляный канал. Обратка уже идет. Вот он. Здесь большое 110, здесь маленькое 72. И фаска. Здесь он маленькая. Даже на поршне вывезена. Фаска под клапана. Она 110 прямой поршень. Здесь и фаска вот. Но если здесь и фаску также снимать, то здесь не получится. Можно, но очень не очень будет. Можно так сделать, что клапан будет пропускать. Здесь совсем по-другому. Ну, на этом все. Так что стук
Может, не зацепируем, а распределал на клапанах.